причин, почему в Крым приехало столько много туристов. Много. Соответственно, было версий, почему именно в этом году приехало много туристов, а не в те года. Не 2017, не 2015, не 2016 года, а именно в 2018 году. Ну, первое, естественно, это мост повлиял. Мост очень сильно повлиял на это, что много туристов из-за этого смогло приехать. Многие приезжая в ту же Анапу, а до моста там каких-то всего около 50 километров, плюс-минус. И многие, увидев, что в Анапе очень много туристов, как говорится, негде яблоку упасть, поэтому многие поехали в Крым, зная, что здесь всегда народу мало. Это первая причина. Вторая причина, это как думаю я лично. Ну, с моим мнением можете, соответственно, вы не согласиться, я могу ошибаться. Ой, ветер опять подул. Микрофон, не улетай. Буду тебя вот так вот, я держать микрофон буду держать, чтобы он не улетал. А то слова будут улетучиваться. Так вот, одна из причин, которую думаю я. Давайте я здесь на камушек присяду как раз. Ветер как раз не будет сильно дуть. Так вот, одна из причин, по которой, думаю я, почему много приехало туристов, это закрытие, массовое закрытие туристических направлений, туристических компаний, банкротство компаний. Мошенников очень много развелось, туристических компаний. Многие люди, оплатив путевку, свой тур за границу, чтобы поехать на море, столкнулись с тем, что эти туристические компании просто закрываются. Они просто исчезают. Соберут много-много-много денежек с населения и исчезают. Я, в принципе, так несколько раз сам попадал. Когда покупал путевки в другие страны мира, и фирмы исчезали. Или прилетал в какую-нибудь страну, и оказывалось, что, допустим, я оплатил, вот ветер подул сильный, оплатил за 2 недели, допустим, путевку, а она оплачена оказалась там за 3-4 дня, остальное не оплачено. Или я брал, все включено, а оказывалось, что только завтраки оплачены, или вообще даже завтраки не были оплачены. Ну, естественно, потом приходилось приезжать, когда возвращаться, и соответственно, все это ругаться с этими фирмами. Вот, это одна из причин. Многие почему и, соответственно, поехали массово отдыхать в Крым, на российское побережье. Не только в Крым, но и в то же Сочи, в ту же Анапу. Из-за этого поехало много людей, потому что не хотят сталкиваться больше с кидаловым. Ну, хочу сказать еще раз, это только мое личное мнение. Можете с ним, конечно, не соглашаться. Кстати, если у вас есть своя точка версии, почему много в этом году приехало туристов в Крым, напишите, конечно, в комментариях. Интересно было бы не только мне, я думаю, узнать, но и узнать всем. Кто смотрит мой канал, кто читает мой канал. Больше 200 стран мира смотрит мой канал. То есть, если в Google Analytics зайти, можно посмотреть, кто даже мой канал смотрит. Больше 200 стран. И даже смотрят такие страны, которых я никогда в жизни и не слышал, что такие страны существуют. Оказывается, они смотрят. Ну, это, я думаю, скорее всего, какие-нибудь наши иммигранты смотрят, которые забрались в эти страны. И которым интересен Крым, соответственно, ну и вообще России интересно, что творится в России. Недельки через 2, через 3 я уже уезжаю с Крыма. Сейчас снимаю много видео. И недели через 2, через 3 я уже перебираюсь. Поеду в Сочи, соответственно, буду показывать вам Анапу.